intense bliss you're feeling. То есть такое сильное блаженство вы испытываете, Excitement. восхищение. You can imagine more words like this. Можно и другие слова подобрать для описания этого That чувства. means thrill. Это означает мурашки по коже. So when one hears about Krishna consciousness, one should feel thrilled. Prabhupada writes. Итак, Прабхупад пишет, что когда человек слышит о философии сознания Кришны, у него должны быть мурашки по коже. If we don't feel like this, Если мы этого не чувствуем, then we didn't properly hear. то мы слушаем неправильно, We didn't properly understand. то мы неправильно понимаем. So today we will discuss a little bit about optimism. Сегодня мы немного поговорим об оптимизме. Because in one letter Srila Prabhupada writes, В одном из писем Шрила Прабхупада пишет: unless a devotee is optimistic, если предан не преисполнен оптимизма, he cannot make any progress in Krishna consciousness. он не может прогрессировать в сознании Кришны. So we will talk a little bit about this. Мы немного об этом поговорим. First, we go to one Bhagavad Gita verse. Но вначале мы прочтем один стих из Бхагавад-гиты. This must be 6.5. 6.5. 6 глава, 5 текст. Where do we have 6.5? 6.5. No. 6.5. Can you read the Sanskrit already? Атманатманам натманам авасадает атмайвахьятмано бандхур атмайвари пуратманах. Translation. Перевод. С помощью ума человек должен освободиться из материального плена, а не деградировать, опускаясь в низшие формы жизни. Ум может быть и другом обусловленной души, и ее врагом. So Srila Prabhupada writes in the purport. Итак, Шрила Прабхупада пишет в комментарии. В разных контекстах слово «атма» может переводиться по-разному. Тело, ум или душа. В системе йоги особенно важными элементами являются ум и обусловленная душа. Поскольку центром деятельности в практике йоги является ум, слово «атма» в этом стихе означает «ум». Цель йоги – обуздать ум и освободить его от привязанности к объектам чувств. Здесь особо подчеркивается, что ум необходимо приучить действовать так, чтобы он смог вытащить обусловленную душу из трясины неведения. В материальном мире живое существо находится во власти собственного ума и чувств. По сути дела, чистая душа остается в этом мире только потому, что ее ум находится под влиянием ложного эго, которое стремится господствовать над материальной природой. Поэтому ум необходимо научить противостоять соблазнам материальной природы. Тогда обусловленная душа будет спасена. Живое существо не должно деградировать из-за привязанности к объектам чувств. Чем сильнее оно привязано к ним, тем больше запутывается в сетях материальной жизни. Самый лучший способ освободиться от материальных привязанностей – заставлять ум всегда действовать в сознании Кришны. Чтобы подчеркнуть это, Кришна употребляет слово «хи». Человек обязательно должен сделать это. В Ведах сказано «Мана эва манушьянам каранам банха мокшайох бандхая вишая санго муктая нирвишай манах». Ум может стать причиной рабства, а может и привести к освобождению. Поглощенный мыслями об объектах чувств, ум превращает человека в раба, а отрешенный от этих объектов освобождает его. Амрита Бинду Упанишад 2. Таким образом, ум, всегда занятый деятельностью в сознании Кришны, поможет человеку достичь высшей ступени освобождения. I think you cut down your volume too much now. Yes. Na avasadayet means that the mind which is attached to sense objects. На эвасадая означает, что ум привязан к объектам чувств. It should not cause the soul, the eternal living entity, to fall into the material world.
Но ум не должен приводить к тому, что обусловленная душа падает в материальный мир, in the material ocean. в материальный океан. Now, we talked about this previously. Мы недавно говорили об этом. It's, material existence is often compared to an ocean. Что материальное существование очень часто сравнивают с океаном. It doesn't matter how expert you a swimmer might be. Неважно, каким профессиональным пловцом вы являетесь How long can you swim? и как долго вы можете плыть, One point you will run out of energy, you will exhaust yourself, you will drown. в какой-то момент вы устанете, полностью выбьетесь из сил и утонете. So this is like when the soul gets lost in the ocean of material existence. Это похоже на то, как обусловленная душа потеряна в океане материального существования. We have no idea what the future will hold for us. Мы не знаем, что ожидает нас в будущем. Where will we be in 200 years from now? А где мы будем через 200 лет? Any idea? Что вы думаете по этому поводу? 5,000 years from now, where will you be? А через 5000 лет что с вами будет? Which body? В каком теле вы будете? Which planet? На какой Which планете? universe? В какой вселенной вы будете? We have no idea. Вы не знаете этого. So that's the meaning of ocean of material existence. We have no idea where the next wave of our karmic reactions will lead us to. В этом и смысл, что материальную жизнь сравнивают с океаном. Мы не знаем, куда следующая волна унесет нас. And the whole responsibility for that, whatever happens in our future, what is responsible for it? It's just the mind. И что бы с нами ни случилось в будущем, кто несет ответственность за все это? Это ум. This is why the mind is the central object in any yoga system. Поэтому ум является центральным объектом в любой системе йоги. Because of the extensive power of the mind. Из-за огромной силы ума. Just because of your mind, you might find yourself in the body of a cockroach. Только из-за ума вы сможете оказаться в теле таракана. In some toilet somewhere. Где-то в туалете. Looking for the opposite sex. В поисках противоположного пола. Female cockroach or male cockroach. В поисках самки таракана или самца. And then if the toilet door opens, you're full of fear. И когда дверь в туалет кто-то открывает, вы пугаетесь. What will happen? All these little things are going left, right. What will happen? Что же произойдет, и у вас там усики на голове трясутся. I remember in Mumbai, India. Я помню в Бомбее, в Индии, Once I went to the bathroom. однажды я пошел в ванную. And I saw in the corner such a size of a cockroach, like this size. Я увидел там в углу такого огромного таракана. They're really big, some of them. You know? Есть This такие size. виды, они очень большие. I was more afraid than the cockroach. Я больше испугался, чем он испугался. I didn't know what to do. Я не знал, что мне делать. And then the cockroach was obviously afraid, seeing me. Ну и, конечно же, таракан тоже испугался при And виде I меня. didn't know that they can fly, you know. Я не знал, что они умеют летать. And so it took off from the ground И он вдруг взлетел right in my face. и прям мне в лицо. I almost got a heart attack. У меня чуть сердечный приступ не случился. And then I thought, you know, what a life. Я подумал, какая жизнь? So just because of the mind, we might get such a body in the future. И просто из-за ума мы можем получить такое тело в будущем. Or maybe the body of a demigod enjoying for thousands of years on a heavenly planet. Или мы можем получить тело полубога и наслаждаться на райских планетах в течение тысячи жизней, We don't know. лет. Мы не знаем. We don't know. Therefore, the mind is such an important element. Поэтому ум является настолько важным элементом. And here Lord Krishna, he cautions Arjuna that you have to get your mind under control. И поэтому здесь Господь Кришна убеждает Арджуну, что тебе нужно контролировать свой ум. Make your mind your best friend. Сделай свой ум своим лучшим другом. Because if you turn your mind into your enemy, he will drag you down. Потому что если ты сделаешь свой ум своим недругом, врагом, то он тебя утопит. Because he has that power. Потому что у него есть такая сила. To drag down the living entity into the most remote corner
of material existence. стащить живое существо в самый отдаленный участок материальной вселенной. The mind can throw us down that we find ourselves at the bottom of the universe. Ум может нас стащить на самое дно вселенной. Patanjali also in the Yoga Sutras, he explains Патанджали в своих йога-сутрах также объясняет это, that there are 5 main conditions of the mind. что есть 5 разных функций ума. Kshipta, Muda, Vikshipta, Ekagra, Nirodha. These are the 5 conditions. Это 5 условий ума. Kshipta means a very agitated mind, always agitated. Акшипта означает, что он очень рассеянный, возбужденный все время. Unable to think properly, unable to listen to others. Он не может правильно размышлять, не может слушать других. You have experience? Есть у вас такой опыт? You talk to a person, Вы с кем-то разговариваете, and you know the mind is not there, it's somewhere else. и вы знаете, что ум вашего собеседника где-то в другой вселенной. And then you have to wave your hand, hey, are you still with me? И вам нужно помахать рукой и Hey. сказать: «Ты со мной еще?» So absent-minded. Настолько ум в другом месте находится, You cannot listen. что человек не может вас слушать. You explain something important, and then, as a result, the person asks, well, what did you say? Вы объясняете Very человеку frustrating. что-то очень важное, и в конце концов он спрашивает: «Что ты сказал?» Это You have this experience? есть у вас такой опыт? Это очень сильно Explain разочаровывает. something very important, very seriously, you get into details, and then at the end, what did you say? Вы объясняете что-то очень важное, подробное, и в конце он спрашивает: «Что ты сказал?» Kshipta, Кшипта. absent-minded, gone. Ум рассеянный, находится не здесь. The mudha, Мудха that means no information reaches the mind. означает, что информация не доходит до ума. Nothing reaches the mind, it just stops before. То есть она останавливается перед умом и до него не доходит. Vikshipta, Викшипта. a higher state where the mind receives information but is not able to process it. Что ум может воспринимать информацию, но он ее не способен переварить. Finally, the information reaches the mind, but the mind cannot process the information. It's just То есть, когда информация достигает ума, то ум не может ее обработать. then ekagra. Икагра. That means now the mind becomes calm, more peaceful. Это когда ум становится более спокойным, умиротворенным. It is not like sleeping. Не похоже на состояние сна. The person is focused and can pay proper attention Человек сосредоточен и может быть достаточно внимательным, because the mind is more calm. потому что ум его более spokojный. And then nirodha. Nirodha means when the mind is not disturbed by anything. Ниродха означает, что ум невозможно привести в беспокойство ничем. Completely focused. Он полностью сконцентрирован. Nothing can drag away, distract the mind. Ничто не может его отвлечь. That means ekagra, fully fixed, fully focused, Он completely peaceful. полностью, абсолютно сосредоточен и умиротворен. So that is explained in the Yoga Sutras by Patanjali. Патанджали объясняет это в своих йога-сутрах. Yatro paramate chittam nirudham yoga sevaya. By practice of yoga, one becomes gradually detached from all material concepts. Практикуя йогу, человек постепенно избавляется от всех материальных концепций. This is the primary characteristic of yoga. Это первичная характеристика йоги. And after this, one becomes situated in trance or samadhi. И впоследствии человек достигает транса или самадхи. They are equivalent in our bhakti shastras. There are 5 equivalent conditions of the mind. В наших бхакти-шастрах существует 5 эквивалентов состояния ума. First, smaranam. Первое — смаранам. That means one sometimes, partially, sometimes remembers Krishna. Это означает, что человек иногда частично вспоминает о Кришне, But otherwise, mind is always distracted. но в остальное время ум рассеян. But sometimes it happens that we manage to actually remember Krishna. Но иногда у нас получается таки вспомнить о Кришне. Then dharana, the mind begins to withdraw from the sense objects. Дхарана означает, что ум может
мы можем отрывать ум от объектов чувственного наслаждения. It loses interest to get entangled in the objects of the senses. Ум теряет интерес к тому, чтобы быть поглощенным предметами. Dhyana, now the mind begins to think specifically about the name, forms, pastimes, qualities of Lord Krishna. Дхьяна означает, что ум наконец-то начинает думать о качествах, именах, формах и развлечениях Господа Кришны. Then dhrува-ану-смрити. Дхрува-ану-смрити. Now the mind thinks of Krishna uninterrupted. Теперь ум непрерывно думает о Кришне. It's like a flowing honey. Как мед, который течет по стенке горшка. A thick flowing honey. Это очень такой густой слой меда. No interruption. Никаких там пробелов нету. Like this the mind, dhrува-ану-смрити, thinks of Krishna continuously. Вот так же и ум на уровне дхрува-ану-смрити постоянно думает о Кришне. But still endeavor must be there. Но тем не менее нужно прилагать усилия, The conscious endeavor. сознательные усилия. But the mind is successful. И ум достигает успеха. And then the samadhi, that's the perfection. И потом самадхи, совершенство. Even without endeavor, Даже без усилий. the name, the qualities, the form of Krishna, pastimes, everything manifests in the mind spontaneously, even without endeavor. То есть без усилий, спонтанно в вашем уме возникают воспоминания о имени, формах, качествах и развлечениях Господа Кришны. That means samadhi. Это означает самадхи. And Lord Krishna explains that state in the Bhagavad Gita. И Господь Кришна рассказывает об этом состоянии в Бхагавад-гите. Upon gaining this, the yogi thinks there's nothing greater to gain. Что, достигнув этого состояния, йоги думает, что это высшее совершенство и ничего выше этого нет. Being situated in such a position, Находясь на этом уровне, one is never shaken, человека уже не сдвинуть. even in the midst of the greatest difficulties. И даже посреди величайших опасностей и трудностей. This indeed is actual freedom from all miseries. А человек на самом деле свободен от всех страданий. The soul has no factual connection with all these mundane pleasures and pains and suffering. Душа не имеет никакого отношения больше к материальным страданиям, горестям, радостям, Old age and disease. к старости и болезням. So that the yogi experiences. Вот такого опыта достигает йоги. This is the being experienced when the yogi makes progress in his self-identity. Это происходит тогда, когда йоги прогрессирует в своем самосознании, In Krishna consciousness. в сознании Кришны. And he always feels optimistic. И он всегда чувствует себя It's a оптимистичным. very important point. Это очень важный момент. This is a symptom of progress in Krishna consciousness that the devotee always feels optimistic. Признаком прогресса в сознании Кришны является то, что преданный всегда чувствует оптимизм. We talk a little bit now about optimism. И теперь мы поговорим немного об оптимизме. To keep yourself motivated Для того, чтобы быть мотивированным, вдохновленным and to overcome feelings of doubt and fear, и превозмогать чувства сомнения и страха, you continuously have to tell yourself, вы все время должны себе говорить: I can do it, I can do it. «Я могу это сделать, я смогу». This is optimism. Это оптимизм. Pessimism exactly the opposite. А пессимизм — это полная противоположность. Not possible, never possible, it will never be possible. Это невозможно, у меня It это... was not possible, it is никогда- not possible, it will not be possible. Это было невозможно, это невозможно сейчас, это невозможно в будущем. That is pessimism. Это пессимизм. No matter how you really feel at the moment, Неважно, как вы себя прямо сейчас чувствуете. or it doesn't matter what is happening in your life, И неважно, что происходит в вашей жизни. resolve to remain cheerful and optimistic. Пожалуйста, продолжайте оставаться радостным и оптимистичным. It's been said Говорится, that you should never share your problems with others никогда не стоит делиться своими проблемами с другими. You know why? Знаете почему? Because 80% of the people don't care about your problems anyway. Потому что 80% людей просто наплевать на ваши проблемы. And 20% 20% are kind of glad that you have got them in the first place.
они даже радуются тем, что у вас есть эти проблемы. Of course, in Krishna consciousness, it's a little bit different. Конечно, у нас в сознании Кришны все обстоит чуть-чуть No, иначе. we share our problems with the more advanced devotees. Мы делимся своими проблемами с более опытными преданными, Because they don't belong to these 100%. потому что они не относятся к этим 100%. They do not exploit your sharing your problems. They do not exploit it. Они не эксплуатируют то, что вы делитесь своими проблемами. It might happen that you reveal, you open your mind in confidence, and it's being exploited immediately. Может, And then you regret it. может, Why did I tell him? Why did I tell her? может такое случиться, что вы кому-то открываете сердце, а потом человек может этим воспользоваться, и потом вы страдаете и думаете, зачем же я это ему рассказал? Because your confidential revelation might be misused in the future against you. А потому что вот это ваши, интимные отношения, откровения, их могут в будущем неправильно использовать. Yes. In study after study, psychologists have determined that optimism is the most important quality you can develop for personal and professional success in life. Психологи выяснили, что оптимизм — это самое важное качество, которое поможет вам достичь личного успеха, личного и профессионального успеха. So that's even from the material platform. То есть даже с материальной точки зрения You can only benefit. Оптимизм вам только поможет. What to speak in spiritual life? Что уж говорить о духовной жизни. How much more important it is for us to be optimistic. Remember Arjuna's condition. Насколько важно для нас быть оптимистичным и помнить положение Арджуны. Arjuna had so many reasons why he felt down, pessimistic, frustrated. У Арджуны было так много причин, по которым он чувствовал себя угнетенным, в депрессии и так далее. And what did Krishna tell Arjuna? И что же Кришна сказал Арджуне? Be optimistic. Будь оптимистом. Fight. Сражайся. Just exactly the opposite. То есть он дал ему совершенно противоположное настроение. Arjuna thought, no way, no way. Арджуна думал, нет, ни за что. And Krishna told him, no, go and fight. И Кришна сказал ему, иди и сражайся. How I cannot do it? Но как? Я не могу. Then whole explanation for Bhagavad Gita why Arjuna should feel optimistic about the battle of Kurukshetra. И потом Кришна рассказал ему всю Бхагавад-гиту для того, чтобы убедить его, чтобы он был оптимистичным и принял участие в битве на Курукшетре. Optimists have three special behaviors. Оптимисты, у них есть три важных качества. All learned through practice and repetition. Yeah. И которые приходят через практику и повторение. First, Первое. they look for the good in every situation. В любой ситуации они ищут, что есть хорошего. Those who are pessimistic, they always look for the negative. In any situation, doesn't matter how positive it might be, they first look for the negatives. Пессимисты в любой ситуации, неважно, насколько даже хорошая ситуация может быть, они ищут плохое. Like the famous example of the cup and water. Как, допустим, известный пример со стаканом с водой. The pessimist, he looks at the same glass of water. Пессимист смотрит на тот же самый стакан воды And he thinks, oh, it's 3/4 empty. и думает, он пустой на 2/3. And the optimist, he thinks, 3/4 full. То есть он пустой на 3/4, а оптимист думает, он на 1/4 полный. So much water inside. Так много воды внутри. Yoo-hoo, he feels happy. Ура! Он чувствует себя The радостно. pessimist, oh, so much water missing. А Almost empty. пессимист думает, почти пустой стакан. No matter what goes wrong, Неважно, что дела могут идти не так. they always look for something beneficial, something optimistic, positive, something positive. Оптимист всегда в любой ситуации ищет что-то позитивное. And not surprisingly, they always seem to find it. И неудивительно, что они всегда находят что-то хорошее. Second, Второе качество. they always seek the valuable lesson in every setback or difficulty. В любой трудности или сложной ситуации они ищут позитивный урок. Pessimist, he thinks, why did it happen to me? Why not to someone else? А пессимист думает, почему это произошло со мной, а не с кем-либо другим? Why? Почему? Why is
why I have to suffer in this way? Почему эти страдания пришли ко мне? I don't understand. Я не понимаю. Why does it happen to me? Почему это происходит со мной? Feels down. Он чувствует себя угнетенным, He feels disappointed. чувствует себя разочарованным. He thinks that even God is not just anymore. Он думает, что даже Бог не является справедливым. Why does he hate me? Почему он меня ненавидит? All these pessimistic thoughts come up. То есть вот так думает пессимист. A optimist, he thinks again exactly the opposite. А оптимист думает совершенно наоборот. He thinks immediately, what can I learn from it? Он сразу же думает, чему я могу научиться. Something to learn. То есть для него всегда есть чему учиться. There must be a meaning for what I experience at the moment. There must be meaning for it. Наверное, есть смысл в той ситуации, которая сейчас происходит со мной. And he will have so many realizations, И у него так много реализаций по этому поводу, which provides him more energy, more enthusiasm. которые дают ему много энергии и энтузиазма. Like there was this one story, Была такая история. beautiful story. Прекрасная I история. make it short because it's a long story. Я ее коротко расскажу, потому что она длинная. The king, you know the story, but it's so nice, so appropriate. Вы, может быть, знаете эту историю, но она такая хорошая и подходит к случаю. He went to the kitchen. The king went to the kitchen. Царь пошел на кухню. And he also, king's a little bored. He felt a little bored. And he also wanted to cut some vegetables. В общем, ему было скучно, и он захотел порезать овощи. And then he cut his finger. И порезал свой палец. So before that happened, his personal servant, И перед тем, как это произошло, его личный слуга, whatever happened to the king, he always made the comment, Krishna's mercy. что бы с царем ни происходило, этот слуга все время говорил, это милость Кришны. So king tolerated. И, в общем, царь стерпел это. But when he cut the top of his finger off, Но когда он отрезал кончик своего пальца, and then again, so Krishna's mercy, и потом слуга вновь сказал, это милость so Кришны, he thought that's too much now. то царь подумал, ну все, это уже слишком. The king put him in jail. И царь посадил его в Because тюрьму. normally the king is always together with the servant. Потому что обычно царь находится вместе с слугой. When he goes hunting, anything he does, Когда он отправляется на охоту или еще куда-то идет, it's always accompanied by the servant. всегда слуга следует за ним. So now he went hunting, И теперь царь отправился на охоту, but without the servant. но уже без слуги. And what happened was there were some decoys, some robbers, Там thieves, heavy guys. Там в лесу были разбойники. So they somehow they captured the king, И каким-то образом они захватили царя. and they were Kali worshippers. Они были поклонниками Кали, They поклонялись. were looking for someone to sacrifice, in other words, to kill a person and then sacrifice, offer to Kali. Они искали, кого бы убить и принести в жертву Кали. So the king, of course, he was very afraid. Понятно, царь очень сильно What боялся. happened? What happened? Что же произошло, он думал. So they bathed him, cleansed him, Они его искупали, очистили. always, with the weapons, of course. Ну, разумеется, с оружием в руках. So then they wanted to sacrifice to Kali. И хотели предложить его к Кали. But before doing that, one of the rule is you can only sacrifice a human to Kali if all the parts of the body are perfectly intact. Человек должен быть целый, без повреждений, без травм. Really? Yeah. Okay. So then they found the tip of the finger missing. И потом они обнаружили, что у него нет кончика пальца. So the plan was, frustrating. Весь их- Get out of here. Весь их план накрылся, они его выгнали. Oh, the king he felt so relieved, immediately rode back. И царь испытал такое облегчение, он прискакал к себе во дворец. Immediately he went to the prison, Сразу же пошел в тюрьму, released the servant, освободил своего слугу,
oh, now I understand why this was Krishna's mercy. И сказал ему: теперь я понимаю, почему это была милость Кришны. Because it saved my life. I didn't understand, sorry. Потому что это спасло мою жизнь, я тогда не понимал этого, But извини. now, one thing I still don't understand. Но я до сих пор не могу понять одну вещь. Why was it Krishna's mercy that I put you in jail? В чем состоялась милость Кришны? В том, что я тебя в тюрьму посадил. And then the servant explained to the king. И слуга объяснил царю: See, if you would not put me in jail, I would accompany you hunting. понимаешь, если бы ты меня не посадил за решетку, то на охоту я бы отправился вместе с тобой. And after, getting rid of you, they would catch me. И после того, как ты не подошел им, то они бы взяли бы меня. And my body was perfectly intact. А мое тело полностью целое. So they would have sacrificed me instead. Поэтому они бы меня предложили в жертву Кали. Therefore, cutting your finger, Krishna's mercy, putting me in jail, Krishna's mercy. Поэтому то, что ты порезал свой палец, это милость Кришны, и посадил меня в тюрьму, это тоже милость Кришны. Everything is Krishna's mercy. Все милость Кришны. It's a nice story. Прекрасная история. So then, yes, the optimist thinks they believe that each setback or obstacle contains a valuable lesson. Оптимисты считают, что любое препятствие содержит в себе важный ценный урок, They can learn and grow from. из которого они могут получить опыт и вырасти. And they're always determined to find it. И поэтому они всегда очень решительно настроены этот урок извлечь. A third, И третий момент. optimists always look for the solution to every problem Оптимисты всегда ищут решение проблеме, instead of blaming or complaining when things go wrong. вместо того, чтобы жаловаться и винить кого-то, когда приходят трудности. They become action-oriented. Оптимисты, они ориентированы на действие. They immediately ask themselves, what's the solution? Они сразу же спрашивают себя, каково решение. Not this is a problem, this is a problem, this is wrong, this is wrong. They're not interested. They want to find a solution. They're focused. What's the solution? Кругом много проблем, но они думают о том, как их решить. Of course, to find a solution, you have to know the problem. Разумеется, чтобы найти решение проблемы, нужно знать эту проблему. But this is not their attachment. Но они к этому не привязаны. Talking day and night about the problem. Они привязаны к тому, чтобы день и ночь обсуждать проблему. They are attached to find a solution. Они привязаны к тому, чтобы найти решение. That's optimism. Это оптимизм. Pessimism, there's no solution. Пессимисты не ищут решения. You just talk about the problem without solution. Они просто говорят о проблеме и не пытаются найти решение. That's also one very important principle. Это также очень важный принцип. If people complain, Если люди жалуются, they should always attach a proposal for a solution to that complaint. то вместе с жалобой они должны предлагать возможное решение проблемы, Not just complain and walk away. а не просто пожаловаться и уйти. That any child can do. Так каждый ребенок так может. I don't like this. This is wrong. This is wrong. This is wrong. Мне это не нравится, это неправильно. What's the solution? Каково решение? I don't care. Walk away. Мне все равно, и ребенок уходит. That should not be taken serious. То таких людей всерьез воспринимать не стоит. But a serious complaint, a constructive complaint, is to also give a positive solution. То есть, если вы серьезно настроены, то вместе с жалобой вы должны предлагать какое-то конструктивное, позитивное решение проблемы. Yes. What's the next step? Каков следующий шаг? Next positive step. Следующий позитивный шаг. So optimists think and talk about the future. Итак, оптимисты, они думают и говорят о будущем. And where they're going rather than the past. И они чаще говорят о том, куда они направляются, чем о том, что уже было. Nice example, you're riding on the bicycle. Прекрасный пример. Вы едете на велосипеде. Yeah, you can look in the past a little bit to learn something, Иногда вы можете назад оглянуться, but don't look too long. но вы взгляд свой там не задерживаете. If you look too long back, boom. Если вы будете долго смотреть назад, то вы врежетесь You во will что-то. drive into a tree. Въедете в дерево. You can also look at the present moment, Можно также смотреть вниз, то есть в настоящее, on your knees, on the ground. на свои колени, на землю. It's also not
should not do this too long either. Но тоже лучше на этом не задерживаться. The proper driving, you look to the front. Правильно — это смотреть вперед. That's optimism. Это оптимизм. You always look to the front. Вы все время смотрите вперед, в будущее. What's next? What's next? What's the next development? Next progress? Что будет в будущем? Какой следующий шаг? Какой следующий прогресс? Plans, strategies. Планы, стратегия. That's optimism. Это оптимизм. Where do we want to be in 5 years from now? А кем мы хотим быть через 5 лет? Что мы хотим делать? That should be the interest. Вот этим мы должны интересоваться. Do you have any plans? Есть у вас какие-то планы? Very good. Очень хорошо. Where do you want to be in 50 years? А где вы хотите быть и кем вы хотите быть через 50 лет? It shows a danda. С Дандой будете уже, да? That's short in the humor. We have to know 50 years from now, how would we like Krishna consciousness to be? How should it look like here in Belarus? What projects should we have in 50 years from now? What's the development? Мы должны точно знать, как будет развиваться сознание Кришны, какие проекты будут здесь через 50 лет. Мы должны об этом думать. So you have to be optimistic. Вы должны быть оптимистичными. To be able to have such plans and strategies and work on it. Чтобы иметь такие планы, стратегии и работать над ними. Для этого нужно быть очень оптимистичным. Then Krishna reciprocates. И тогда Кришна отвечает вам. If we are pessimistic, Krishna will reciprocate. Если мы пессимисты, то Кришна нам тоже отвечает. He will supply so many reasons to be pessimistic. Он нам пошлет так много причин, чтобы быть пессимистичными. But if we are optimistic, Krishna will also supply so many reasons to be optimistic. Но если мы оптимистичны, то Кришна даст нам множество причин, чтобы быть оптимистичными. So in this way we can make our mind our best friend or our greatest enemy. И вот таким образом мы можем сделать свой ум нашим лучшим другом или нашим злейшим врагом. The pessimistic mind is our greatest enemy, optimistic mind our greatest friend. То есть оптимистичный ум — это наш самый лучший друг, а пессимистичный ум — это наш самый злейший враг. Спасибо. Спасибо вам. Спасибо большое. Харе Кришна. Какие вопросы? Да, пожалуйста. Говори. We can be agitated? It's not good English. We can be. Не работает. We can be. Devotee что? Yeah. Да. Правильно. И? Конечно. Yeah. И потом? Why is everybody laughing? Почему все смеются? I hope you're right, you know. Я надеюсь, что у вас все хорошо, да? Все будет нормально. Оптимист. Это оптимизм. Это тоже оптимизм, да? You have to be optimistic now. Вам сейчас нужно быть очень оптимистичным. Yeah. It's just like a camera. If the camera is out of focus, you bring it back to focus. Как видеокамера, если вы не в фокусе, не сосредоточены, нужно привести ее в фокус, быть внимательным. That Krishna explains in that verse.
Кришна объясняет это в стихе. Abhyasa. Abhyasa means again and again and again we have to refocus. Абхьяса, он говорит, что мы вновь и вновь должны наводить наш фокус, It is not Krishna концентрироваться. consciousness. It is not a sudden process. А осознание Кришны — это не мгновенный процесс. You practice for some years, some time, and then you're fully Krishna conscious. I made it, Haribo. А не то, что вы Done. какое-то время практикуете и потом достигаете сознания Кришны и говорите: я достиг совершенства, Харибол. It doesn't work like that. Все не так происходит. It's again and again. Abhyasa to counter vairagya chagriyate. Chagriyate, Krishna, first Lord Krishna agreed. Arjuna is saying it is impossible to bring the mind under control. То It's есть, so strong as the wind. I cannot. Not possible. No. Krishna said, Chagriyate. It is possible. It is difficult, but it is possible. когда Арджуна сказал Кришне, что невозможно привести свой ум в порядок, что это все равно, что пытаться ветер руками остановить, то Кришна сказал ему: нет, это сложно, но это возможно. And how is it possible? И как же это возможно? Abhyasa. Try again and again. Abhyat. Abhyasa, abhyat. Abhyat means again and again and again. Абхьяса, нужно прилагать усилия вновь и вновь. Like a child, the example. Как, например, ребенок. He tries to walk for the first time. Он пытается встать на ножки и пойти в первый раз. You never see a child for the first time getting up and walking away. Haribo. Вы никогда не увидите, что ребенок вдруг встает на ножки и начинает идти, у него все получается. No. Нет. 2-3 steps and then it falls on the face. Он делает несколько шагов и падает личиком об пол. Screaming. Кричит, Then again tries. потом снова встает, Again falls. Again and again. падает, встает. That's the practice of Krishna consciousness. На это We похоже. try, we fall. We try, we fall. We try, we fall again and again. Такова практика сознания Кришны. Мы падаем, встаем, пробуем снова. But you never see a child giving up. Но вы никогда не увидите, что ребенок сдается. Just lying on the face, it doesn't work. Просто лежит на животе и ничего не делает. Just for the rest of my life, I will remain lying on my face. Что он до конца жизни просто лежит и ничего не делает. That's pessimism. Это ребенок-пессимист. No, child gets up again and again and again. That's optimism. Нет, ребенок встает и снова прилагает усилия. Это оптимизм. So that's the whole process. Таков процесс. We try, we fail. Мы пробуем, у нас не получается. Chant our rounds again. I was in so many ways distracted. Повторяем снова наши круги. Мы были так невнимательны. Next day again, you chant your rounds. Но потом снова берем четки и Now it's a повторяем. little more focused. Сейчас уже более внимательно получается. The day will come when you think, now I'm Krishna conscious fully, I made it. Настанет день, и вы подумаете: теперь я полностью сознаю Кришну, я это сделал. And the next day you want to commit suicide. А на следующий день вам уже хочется покончить жизнь самоубийством. We never should trust our mind. Мы никогда не должны доверять своему уму. When the mind tells us, you made it. Когда ум вам говорит: ты уже сделал все. Yeah, sure. Конечно, да. Let's see tomorrow. Давай посмотрим, что будет завтра. But still that day will come. Но тем не менее, этот день настанет. Somehow we have to manage to remember Krishna at the time of death. Каким-то образом мы сможем вспомнить о Кришне перед смертью. We have to practice like that. Мы должны практиковать таким образом. Habit. Это должно стать нашей привычкой. When thinking of Krishna becomes a habit, Когда думание, памятование о Кришне становится нашей привычкой, then at the time of death, that we will do. то в момент смерти мы сможем о нем вспомнить. Whatever our strongest habit will be throughout our entire life, that exactly we will take shelter at the time of death. Мы примем прибежище у той привычки, которая будет наиболее сильной на протяжении всей нашей жизни. So let us practice again and again. That will become our habit. Поэтому давайте снова и снова практиковать сознание Кришны, и это войдет нам в привычку. Chanting Krishna's names, thinking of Krishna, that should become our habit. Повторение святых имен, памятование Кришны, это должно стать нашей привычкой. And it can only become our habit if we do it again and again and again and again. И это сможет стать нашей привычкой только если мы будем делать это снова и снова, снова и снова. Like some people's habit is to chew on their nails.
Например, у некоторых людей есть такая привычка, они грызут ногти. You know this? Знаете таких людей? There's already nothing there, nothing left. Just Там the flesh. уже почти до крови догрызли, там ничего нету уже. And still they're trying. И тем не менее они продолжают грызть. The habit, why are you doing this? И вы можете спросить, ты зачем это делаешь? What? Что, спрашивают они? They don't get it. Они не понимают. Became such a strong habit. Это становится такой сильной привычкой. You can give them all reasons and logic why this is crazy. Вы можете им кучу причин логических привести, указав на то, что это просто безумие. Yeah, yeah. So we should come to that stage, level of Krishna consciousness. Мы должны достичь этого уровня сознания Кришны. Yeah, yeah. Think of Krishna. Думать о Кришне. Yeah, yeah. Whatever the arguments against it might be. Какие бы нам ни приводили аргументы против. How do you really know that Krishna exists? А как ты вообще знаешь, откуда ты знаешь, что Кришна вообще существует? Yeah, yeah, yeah. You can do so many other things. Ты можешь другими делами заниматься, столько всего есть. Dance in a disco, and there's so many things you can do. Yeah, yeah. Ходить на дискотеки и так далее. Sure, Krishna. Yeah. Then most probably at the time of death, when death is coming. И тогда, когда к вам придет смерть, Approaching. она уже приближается. What will you do now? Что ты теперь будешь делать? Krishna. Then Maya will give up. There's no hope for the soul. You know? Майя тогда сдастся, она поймет, что вы просто безнадежны. Doesn't matter what I do. А не важно, что я делаю. I'll be Krishna. Get out of here. Уходи отсюда. No, actually, then Maya will garland that fortunate soul. Тогда Майя предложит гирлянду этой удачливой душе. You passed the test. Вы прошли, сдали экзамен. And Maya will give the diploma. Майя вам выдаст You диплом. made it. You did it. Ты сделал это, молодец. Hare Krishna Shila Prabhupada Ki Jai Gaur Premanande Hari Hari Hare Krishna.